Кайфанули, поймали, вечерка удалась. Прошли тут это место. Сейчас возвращаемся на камни. Попробуем там на самом начале, где мы начинали еще. Пройдемся, будет поклевок, не будет поклевок. Может, какой-то вечерний выход будет окуня, либо подвязка. И потом в палатку, на базу, уха, чай, отдыхаем, высыпаемся. И завтра продолжим нашу рыбалку. Так что погнали. Чуть не похоже на окуня-то. А, кунишка. А, ясь, вот ясь. Вот. Подъязок. Подъязок, я же тебе говорю, ясь. Вот красавчик. Ну, видишь, сегодня Вот и я поймал. вечерний клев сегодня. Вот, друзья, сегодня такие коронки работают. Щука, окунь, ясь. Слушай, мы сегодня нормально уж половили, да? Смотри. О, красота. Рыба почищена. Остатки доедены. Тут целая драка у них за кишки. Рыбалка удалась сегодня у нас. Это килограмм где-то 8 уже. Окунь, щука, подъязок. Отлично просто. Солнце уже почти заходит. Закат красивый. Друзья, буквально минуту вашего внимания, особенно всех владельцев оружия. Хочу вам порекомендовать новый набор для чистки оружия от компании КППС, которым теперь пользуюсь и я. В набор по уходу за оружием входит обезжиритель универсальный, быстрое воронение, средство очистить ствол и удалить ржавчину. Также туда входит микрофибра, маска на лицо, патчи салфетки, количество 14 штук и перчатки одноразовые. Друзья, вы также знаете, что я являюсь владельцем оружия, нескольких единиц, и в том числе это ИЖ-26 1972 года выпуска. Старое советское ружье, которое только что буквально обработал быстрым воронением от КППС. Если вы хотите быстро почистить ствол после стрельбы, а также нанести воронение на оружие, либо удалить ржавчину с любых металлических предметов, не только с оружия, то я вам хочу порекомендовать именно набор для чистки оружия от компании КППС. Спасибо за внимание. Мы продолжаем нашу рыбалку. Уха готова, рыба готова. И столько комаров, просто везде комары одни. А?
Друзья, всем доброе утро. Ну, даже не утро, но может быть еще ночь. На часах у нас 3 часа, ну уже 4, 3 я встал. Поставил котелочек греться. Вот встает солнце, первые лучи над лесом. Тот берег уже солнце греет вовсю. А у нас еще тень, прохладно. Я вот одел куртку, сверху еще одну куртку. Ну, прохладненько, я думаю, что градусов, наверное, 10, не больше. Все, друзья, практически уже готов к рыбалке. Батя спит. Хочет поспать немножко, ну пускай спит. Съездим, попробуем, как оно. Там уже мужики уже рыбачат. Это наш вчерашний трофей нашли, воблер. Это можно выкинуть. Хороший воблер, цуёки. В 75 размере. Опять начинается подниматься ветерочек такой. Вон видно прям. Уже такая рябь пошла. Хотя время еще только 3:30 утра. То есть днем опять будет сильный ветер. Погнали потихоньку. Сейчас сразу найду точку, куда встать можно и заикариться. Одному, конечно, сложновато уже рыбачить. Ну, в смысле, не в плане того, что рыбачить, а в плане того, что и снимать видео, и ставить якорь, и все на свете делать, конечно, плохо. Уже волна пошла, уже волна идет. Вот он, свал. Попробую, друзья, сейчас половить, поджиговать, половить на резину. Потому что, ну, потом ветер поднимется, все, ничего не даст. Будет невозможно рыбачить, как вчера, только троллинг. Ну, так, с классики начнем. Это получается у нас силикон формата. Это дипломат, по-моему, 90 размер. 90 или 100, не помню уже. Но видите, вот кромочка видно, свал который. Сейчас и будем его облавливать. Вчера вот поклевки на джиг именно были с утра. Прям с самого утра вот поклевало немножко. Пока ветра не было сильного. Потом все, потом перестало. Вот, есть. Есть, друзья. Про что я говорил? Блин, нужен подсак. Нужен подсак. А щука-то полторашечка, наверное. Вот про что я и говорил.
Ах, сошла. Ёпарасоте, а. Хорошая полторашка, друзья, была, блин. Больше килограмма точно. 1,5 кило 300. Ё-моё. И удар такой хороший был, и все. Неудача. Взяла-то прям критически вот здесь вот. Метров 5 от лодки. Ну вот опять вот, друзья, синяя резина. Бело-синяя. Первый заброс же. Первый заброс и сразу же поклевка и исход. Не понял. Поклевка была. По-моему, резину сбила. Поклевка, друзья, была. Да, точно. Поклевка была. Вон. Ты смотри-ка. 2 проводки, 2 поклевки. Недаром говорят, друзья, кто рано встает, тому Бог подает. Все, начала качать меня. Все, друзья, больше поклевок не было. Сейчас немножко сместимся. Чуть-чуть. Вот, 4,4 метра. Все, пошло на подъем. Якоримся. Вот, друзья, холод у меня простой. Был у меня до этого диппер, кто знает, наверное. Шарик вот этот вот, который я крепил к трансу. Он диппер хорош зимой, хорош летом с берега в заброс. Конечно, прикольная штука. Но вот именно с лодки, конечно, лучше такой обычный стационарный эхолот. Намного лучше. А это была поклевка. И щука была хорошая, друзья. Ха! Вот это да, просто. Я со дна немножко приподнял. Ё-моё. Клюнула, главное, осторожно так. Кончик. Блин, ну хорошая щука была. Ё-моё. Слил вторую щуку. Хорошая щука прям была. 2 раза провел, нашел такую ямку, 2 раза провел. 3 раз провожу, и такая вот, буквально такая осторожная поклевка, и я чувствую такая тяжесть хорошая. Немножко со дна я приподнял, и все. Резина сбитая вся. Уф. Обидно, конечно, друзья. Вторая щука, причем хорошая щука. Местечко интересно такое нашел, ямка такая отличная. Передо мной тут мужик ходил троллингом, раз, наверное, 5-6 то все прошел по этому месту. Вот, на резину взяла. Ладно, будем пробовать еще. Батя пока еще не звонит, наверное, спит еще пока. Все. Больше не хочет. Ну, видно, скорее всего, поднаклал ее. Хотя бывает, берет, по несколько раз берет щука, если голодная. Блин, да даже не летит, а, толком. Все, опять начинается дуга эта. Есть! Блин, сход. Друзья, просто на вылете. Ё-моё.
Просто на вылете поклевка. Ай, что ты будешь делать, а? Ну, короче, ямку, короче, прошел. Дальше ручья туда. Ямку такие. Даже знаешь, ну, смог ее толком не поднять. Он будет больше. А? Ну, там коряк-то нет особо. Цепляться нечего. Так, ну все вроде, да? Все взяли. Ладно, друзья, с батей на расходим потроллингуем немножко. Вот такой, друзья, ставлю крэнк салмовский, Хорнет. В этом месте вчера мы неплохо отловились, в принципе. И подъязки брали хорошие такие, 600, полкило. Окуня брали, щуки попадались. В общем, это место вчера отработало хорошо, поэтому с этого места мы и начнем сегодня. У бати тоже стоит крэнк, 5. Вчера окуневые ухи поели, вообще просто отлично. Классно, уха вкусная была. О, есть. Тоже окунь. Ну, наверное, покупней. Окушок. А, покупней. Такой же, но шпингалет, блин. Жаден, да? Есть. Ну, это не окунь. Ах ты, все, сход. Хороший. Блин. Вот, есть, опять. Опять взял. Да. Это окунь. Это окунь сейчас. Это крупнее было. Это легкое. Не, какой? То-то хорошая, та щука была. Там такие подачи были прям хорошие. О, это подъязок, по-моему. Да. Хороший окунь. О! Горбач. Вот, друзья, это уже что-то на что-то похожее. На окуня.
Давай, наверное, смотаемся. Там попробуем. Пап, сматывайся. Это да. Есть. О, догоняет. Догоняет, догоняет. Ё-моё. Есть, есть. Это подъязок, по-моему, слушай. Подсак, пап. Догнал, ребят. Окунь. Горб. Давай, давай, давай. Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, сюда его. Ага. Вот это да. Вот это горб. Фух. Вот, друзья. Отлично. Сейчас еще раз пройдем это место. Выкручивай леску. Есть. Окунь хороший, наверное. Хороший окунь. Подъязок. Ну ты, дорогой мой. О, проснулись. Друзья, подъязочек. Не крупный, конечно, но хороший. Все равно пойдет, давай. Ой. Тише. Сил сколько в нем, а? Ну, хороший горбач. Отлично. То проход, то поклевка, то сход, то это, то окунь. И вот место хорошее. Окунь. А, хороший окунек. О! Да ты чё? Подтяжка, блин, тух. Окунь, да? Наверное, да. Ой, у бати тоже, дуплетом. Да не окунь. Это солидная, смотри. Ну-ка. Ох, ты щука хорошая. Да. Вот это окунь. Вот это окунь был. Все. Отокунился. Там 2,5 точно было. Вот так вот. И вот место хорошее. Ага. О, есть. О, есть. Ничего себе. Вот так вот. Начал подтягивать, как и ты говоришь. Ох, горбяра. Ох. Смотри. Хорош. Ну какой, друзья. Еще и покусанный какой-то весь. Ладно, можно еще разок пройти, я думаю. Есть, да?
О, щука, пап, пониже, пап, ниже, опусти в воду ее. И поперек ставь, чтоб играла. Давай, давай. О! Все, отцепилась сразу. Ага. Нормально. Уф. Интересно, здесь рельеф идет. Такие коряги и этот спуски, подъемы. Прям логово хищника. О, сошел. Тоже есть, да? У меня сошел. Подъязок. Подъязок небольшой. Тоже есть? Нам походу... А, все. А нет, есть. Небольшой окунь. Да, кушок. У тебя что? Тоже окунь? Походу, там стоит. А, ладно. Наловили, так что? Куда их таких? Есть, ничего себе. Папа, цак. А, щучка небольшая. А, я ее сейчас так вытащу. Опа. Интересно. О, в глаз ей прям зашло. Не жилец. Не жилец, друзья. Опа. Грузим в лодку и до машины. Что сказать, я считаю, что рыбалка удалась. Сейчас взвесил рыбу. Получилась чищенная рыба 10 килограмм. Хорошо отловились. Ну просто отлично. Что сказать. Были мощные поклевки, и обидные сходы, и просто поклевки. И на джиг были поклевки, тоже сходы. Жалко, конечно, что не получилось порыбачить хорошенько на резину, потому что погода не дала. Сильный ураган вчера. Сегодня тоже, сейчас только-только вот ветер успокоился. Но зато на воблер, на кренке с батей отловились просто супер. Ясь, щука, окунь. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Пока, мы домой. Быть миру и добру. Пока.